Всем добрый день, ребята. С вами сегодня голова Быдло Байкса. УСИ означает быдло по-японски. Вот так вот. И сегодня у нас будет вот такая вот красота. В общем, у нас сегодня здесь будет что-то с чем-то, а именно Русика велосипед новый, байк-чек от компании Стресс и Карма. Все в одном. В общем-то, вот так вот. А еще сегодня нам притащили вот такую каленую цепь. Позови Бальтазара. Вот такую вот каленую цепь. А? Куда он отошел? Здесь нету его? Я хочу с ним поговорить. Так, немножечко об этой цепи. Можно рассказать на видео? Пожалуйста. А я еще пока что еще не оставил. Так, ну ты подарил Я уже. хочу с Бальтазаром поговорить. Кто такой Бальтазар? А ты знаешь. Знаешь, что такое Бальтазар? Да, человек-зеркало. Человек-зеркало? Угу. А ты, Ерема, знаешь, что такое Без Бальтазар? понятия. А вот я, походу, знаю, кто такой Бальтазар. И этот человек может нам рассказать, кто такой Бальтазар. Бальтазар есть Бальтазар, правильно? Ну да, это он. Исключительно только он. Вот и все. Вот Слушай, и все, ты пацаны. блог, что ли, ведешь? Да. Да ладно. Давненько у нас не было пиццы Робертино на канале. И вот она. Заходит. Хорошо. Грибы говядина. Вот сюда хамон грибы. А у меня вот пепперони и халапеньо. Халапеньо просто пикантнейшее. Пикантнейшее. Поскольку Бальтазар нас покинул, пришел другой Бальтазар. Пойдем посмотрим. Я уже немножко спойлернул без тебя. Я смотрю, ты очень красиво разложил. Можешь рассказать, что в целом сегодня вообще будет происходить здесь у вас? В целом, сегодня я буду собирать свой новый BMX на запчастях Стресс и Карма. Да, а скажи мне, пожалуйста, почему так мало деталей? Ты еще не все успел разложить или у тебя целиком велосипед? Это весь велосипед. Это конкретно новые детали, правильно? Нет. Новые детали — это вилка, руль, рама, там шатуны лежат. Расскажи про вилку, как ты к ней относишься, что это вообще за вилка, почему она черная, почему она лежит на багажнике и она вообще... очень горячая. Так, На солнце нагрелась. А где от нее якорь? Ну, там он лежит. Я понял. Ну, расскажи про вилку, что это? Вилка Стресс Восход с 28-м вывигом. У меня до этого стоял 28-й, и я решил не рисковать и взять с таким же. Так, а в чем риск заключается, если будет выбег больше? Ну, больше, не знаю. Мне если меньше? Такой. Меньше, слишком короткий велосипед будет, я думал про это. Ну, не знаю, посмотрим, как на этой будет. Ага. Может быть, потом и попробую другой выбег. Прикольно, прикольно. С чем связан цвет, выбор цвета черный? Черный? Да. Ну, черный ко всему подходит. Черный ко всему подходит. То есть ты такой консерватор в сборке BMX велосипедов? Ну, не сказал бы, просто... Ну что, он менее маркий, более стойкий к атмосферным перепадам или что? Просто мне захотелось весь велосипед черный и раму вот такого цвета, как мои шорты. Опа! И небольшая реклама шорт. Короче, ладно, я не буду задалбливать Руслана. Давайте просто будем наслаждаться сборкой сегодняшнего велосипеда. Тут руль, вот спортбар. Кстати, правильно? мне нужно его отпилить. Ножовка. У меня есть болгарка. Болгарка, я думаю, подойдет. Болгарка подойдет? Ну, это сильная тема. Болгарка сильная тема. Но ее надо зашкуривать. У нас, кстати, есть даже этот напильник, если что. Сегодня будем пилить. Раму отпилим. Раму отпилим где? Вот здесь? Хорошо. Покороче сделаем. Согласен. Да нет, конечно же, не согласен. Рама красивая, пипец. Мне так нравится этот цвет. Я как человек, который немного разбирается в искусстве, совсем немного, чуваки, совсем немного, поэтому вот эта рама стоит на совсем немного раскрашенной машине. Позади меня совсем немного раскрашенная голова, в 2 меня ростом, офис весь в мозаиках и всяких штуках, и еще 30 метров забора нарисованного мной. Поэтому я совсем немного шарю в искусстве. 200-500 фотографий. 200-500 фотографий по городу, да, уличного члена фотографий. Здрасте! Как дела? Супер, хорошего дня. Так, итак, вот, в общем-то, рама с такой вот наклейкой, для тех, кто не разбирается в искусстве. Я считаю этот цвет просто красивейшим.
Подожди. Короче, у нас в магазине крепление под туалетную бумагу в туалете не очень, ну, типа, комфортно Ну, оно выглядит. какое-то слишком обычное. Ну да. Неинтересно. И вот я думаю, отпилить перья на карме, Так. на которой до этого катался Русик, и как бы воспользоваться. Как, так сказать, дать вторую жизнь этому отличному произведению, Ну, давай. изделию. Все, отходи. Пашок, что мы сделали со старой рамой Руслана? Начнем с самого, наверное, важного элемента моего велосипеда. Это рама. Рама у меня Karma BMX 2020 года. Ростовки 2075, перья 12,9. Руль у меня стоит Stress Sport Bar 944. Я его пильнул по сантиметру с каждой стороны. Очень удобный руль. Пока еще не обкатал его достаточно, но в принципе всем доволен. Вилка у меня стоит Stress Восход 28-го выбега. Хорошая, удобная вилка. Шатуны у меня Stress Rail Hop 165. Звезда у меня Эклад про модель Алекса Кеннеди на 25 зубцов. Вынос у меня ВТП Гидра 50/30. Рулевая и каретка у меня стоят Стресс. Дальше давайте перейдем к колесам. Сзади у меня стоит втулка Стресс, спицы Код и обод Стрэнджер. Какой-то обод Стрэнджер. Переднее колесо втулка Эклад Blind, спицы тоже Код и обод BSD NAS. Покрышки Karma, новые покрышки 2.45. Педали стоят Эклад Контра, зеленые. С одной стороны у них есть металлические шипы, а с другой стороны у нее пластиковые шипы. Грипсы у меня стоят Стресс, про модель Макс Беспалова. Цепь у меня Прима. Цепь у меня Прима. Пеги у меня стоят 3 пеги Стресс и одна какая-то BSD. Вот, в принципе, и все. Это мой байк-чек. Так что до встречи. Неожиданно для себя и для вас заскочили сегодня в стрит такую новую плазу, которую сделали
от XSR Arms. Это отдельное подразделение Lego. Вот. Lego Parts. Можно собирать из этих частей любые фигуры и кататься. По-моему, это очень здорово, очень круто, кайф имеется. В общем, мы погоняли здесь. И все, прям в офис дома быдла и спать. Все. Всем кайф имеется. Смотрите наши дейли влоги. Всем пока. Че надо, блядь? Кто надо? Я не знаю, что еще, блядь, сказать. Что ты, блядь, меня снимаешь? Не пиля. От спиц тоже кот у меня. И наклейка G-Sport. G-Porn.